Волощук СД пишет вам эссе. Жизнь и рок-н-ролл. Волощук СД. Всем привет. У меня есть одна полезная, но очень развратная привычка. Когда у меня есть лишние деньги, я приобретаю понравившиеся мне гитары. Не обязательно новые или заказные. Бывает, что совсем старые и потрепанные, но оригинальной формы или оригинально звучащие. Также я люблю привозить гитары или другие струнные инструменты из разных стран, где бываю в командировках или на отдыхе. Всякие там дутары, бузуки, ситары и прочие мандолины. Иногда попадаются очень интересные экземпляры. Но есть у меня такая слабость. Вот эту гитару Fender Stratocaster я привез из Арабских Эмиратов, из Дубая. Это обычный серийный инструмент. Там, кстати, несмотря на их нефтяное богатство, очень мало даже серийных фирменных инструментов. В основном Китай, как, впрочем, и везде, кроме Москвы, Германии и Америки. Может, не там искал, но объездил несколько музыкальных магазинов. И это была единственная фирменная американская гитара, которую я там нашел. Вначале мне понравился ее внешний вид. Она напомнила мне наши советские гитары, корпус которых, как правило, делали под полированную мебель. Но когда я настроил ее и немного поиграл, то поразился ее удивительной мелодичности и очень приятному тембру. Поэтому без раздумий купил этот инструмент. Сейчас это одна из моих любимых гитар, хотя у меня есть и заказные, и бутиковые фендеры. Тоже, кстати, отличные инструменты. Но эта красавица располагает меня к написанию блюзов. Когда я беру ее в руки, она тут же начинает напевать мне новые мелодии, рифы или стихи. Честно скажу, какая-то магия. Мне приходится прилагать усилия, чтобы оторваться от нее и положить назад в кофр. Она не отпускает меня, постоянно выдавая новые музыкальные мысли, которые, конечно же, необходимо записать. Поэтому иногда, как завороженный, часами играю на ней и записываю новые мелодии либо стихи. Так что, если услышите какой-нибудь блюз от группы Волощука СД, знайте, я сочинил его и сыграл вот на этом прекрасном стратокастере. Всем пока! Волощук СД пишет вам эссе. Жизнь и рок-н-ролл. Волощук СД.